Также на объекте у нас в санузлах присутствует столешница из натурального камня. В данном случае это мрамор. Вот, мрамор очень мягкий, щепетильный материал, который требует особого ухода. Поэтому благодаря нашим технологам в компании у нас есть специальная химия, которой мы обрабатываем натуральный камень вот, до блеска, чтобы он был очень красивый. Потом мы покажем результат.